Сегодня я снимаю влог э, 31 числа, а 31 число это значит Хэллоуин. Хэллоуин я иду праздновать к своей подруге. Ну что, смотрим? Сейчас я иду в магазин за пиццу. Потом я буду краситься и так далее. Ну, понимаете, делать что-нибудь. И на улице выпал снег. Но он маленький, но все-таки он выпал. Ерунда. Иду. Я купила такую пиццу, так что иду домой. Я уже накрасилась, и я жду Леру, у меня буквально осталось 20 минут, она скоро будет, ну что, дальше смотрим. Это, посмотрите, как Лера выглядит до того, как я делаю макияж. Безжалость. Okay. Сделаешь мешок? Да, сделаю. Сейчас я вам расскажу, что здесь есть. Я вам покажу пиццу. Тут есть очень много конфет. Тут -фрути и так далее. Здесь лежат желатинки с яблочкой. Так, так. Мы смотрим мультики. Мы будем в Да, будем клянчить конфеты. В общем, у нас есть еще Орел. Буду сейчас скоро делать не, не бойся сейчас, я <сля не <Begin> <сляют> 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 <Вообщем>, Я сейчас <сляют> буду клей стирать. <сляют> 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 да нет. День бойся тут. Если я тебя дерну. Я тебя убью. В Лере будет дырка. Добавится восьмая на е лице. Почему восьмая? Не ждет, я не живу. В общем, мы перерисовались. Ой, ой. Я знаю, я выгляжу как лох. Ну, все. А, мы сейчас идем клянчить конфеты. И... Ну, что? Смотрите, какая чекуля идет. <смех> Пилаю. <смех> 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 На сникерсах самое главное. <laughs> Снежок. Первый за эту осень. С первый снег. Йоу! Мы, сейчас, Мы по... сейчас идем как, как лохи. Там... О, там какие-то девочки. Пойдемте. Ой, там какой-то кот идет. Пойдем. В общем, на нас сейчас смотрят как на лохов. Отводят от нас детей в сторонку. Давайте мне сюда. Это я не знаю, выглядит так ужасно. Вообще. Да, что все не понимают смысла. Да, все не понимают, Просто смысл. вообще в переводе Хэллоуин это про это коммунистик святых. Ну. Ну да. Никто это не отмечает. Мы еще не нашли никакого дома. Мы сначала собирались ехать на заходник поселок. Но мы пропустили автобус. теперь идем просто в какой-нибудь подъезд. Нам еще какой-то дядь коллекцию высказал какую-то. А вот пила. А я дай посмотрю. Нет, ничего. Слушай, я не лучше. Ульяна, я на первом заколке. И вы какие только не за колок. Пошли к тебе в подъезд. Ну, в те дома. Нет. А, да а посмотри, да зачем? Дома. что? Ну, сейчас пора. Да зачем? И что? Да пофиг, инфаркт будет вообще весело. Нам чтобы память не закончилась. Ульяна еще это заснимет и покажет что это он и будет. когда достарюсь. Ты что это вообще случилось? Нет, я я <зак> нет вообще. <глаза> нет, я не буду, я не буду. Я только вот самый. Это my... я как молодой вы постучите. А я там молодой? А мне завтра будет... поехать, мы поедем поехать зимнее. Собира. Как бы не чернуха смотрю. А подожди, а покуда ты... Господи, тут я... Лешоц тут, похоже. Слава Богу, сестра. Завтра уже ноябрь. яблоке. Даже вообще не буду А чернуха дома? Куда же? А ты интересно... Нет, это просто... Ой, не а какой аккум? Не ком. А у чернухи, вот я точно не интересуюсь. Просто чтобы зайти. А кстати, пойдемте к чернухе. Давайте. Главное, чтобы нас давай, Чернуха жди нас. Мы идем к тебе. давай, если ты дождался нас, напиши в комментарии. Если нет, то... <соединяющие> вот. Мы почти дошли до черния. Дошли. А <соединяющие> сейчас будем в подъезде. В общем, у Чернохи дома только мама, а сама на тренировке. Ну, в общем, если ты смотришь это видео, я все равно когда-нибудь придем. Это всем тебя Давайте ну что, пойдемте домой? Не, подожди. Ну что, наверное, да, ну вам достало ходить. Давайте в этот день. Вера, я к тебе заду, потом по по поеду домой. Там... <свист> <свист> ну, реально, вам так прям все дороги друг к другу, а мне, блин, прям... еще ехать. Ну, <свист> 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 короче, сейчас только что. Мы лишились Леры. Да, мы лишились Леры. Она уже, в общем, пошла домой. А мы идем еще, у меня есть два часа погулять. В общем, пиццу мы уже похавали. Вкусно было. Да, очень Вкусно. Мало, прям, прям. Да. И что мы сейчас будем делать? Дома сидеть. Конфетки да. кушать. Конфетки. И... Сейчас вообще прям погодка такая хорошая. Очень тепло. Мы день подошел к концу. Всем пока, ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на мой канал.